Всем привет, дорогие друзья, и желаю вам крепкого здоровья. Друзья мои, середина марта, на улице -2, снег, ветер, погода просто настоящая зима. Но никто не говорил, что будет легко, потому что зима у нас была обалденная. Никогда в жизни такой зимы не было. Была очень теплая и было очень сухо. Я про Украину, я не знаю, где там, кто откуда, может у вас было все по-другому. Но речь не об этом. Вот такие перепады. Буквально позавчера было плюс 20. Ходили уже чуть ли не в футболках, в кофтах. Сейчас -2, дубарина. От этого, ребят, наш иммунитет очень и очень сильно страдает. Да? Такие перепады температурные, погодные, все это влияет на наше с вами здоровье. Ну, на мое так точно. Поэтому приходится спасаться вот такими вот холодными вечерами и днями, тепленьким, полезненьким чаем из калины, смородины и лимончика. Очень вкусно, очень полезно для иммунитета. Здесь много витамина С. Ай, классно. Классно. Еще немножечко можно домашнего меда. То, что надо. Вот так вот, супер, класс, запиваем. Когда на улице ходят разные вирусы, то обязательно нужно мыть руки. Нужно обязательно много пить воды, много пить вот такого чая. Я буквально 3 литра за день, это для меня не проблема. Очень вкусно, очень и очень и очень. Что касается вируса и вообще экономической ситуации, то я уже выезжал пару раз, таксовал ночью. И я вам сразу скажу, что это действительно сказывается на обычных гражданах. То есть дискотеки практически все закрыты и не работают. А ночью это, как правило, основной источник дохода. Поэтому таксовать ночью сейчас вообще нету резона. Днем я еще не знаю, днем не выезжал, но буду пробовать. Главное, друзья мои, беречь свое здоровье и поменьше контактировать с людьми. То есть носить защитные маски, употреблять много жидкостей, обязательно дезинфицировать руки там, после принятия денежек, мыть их руки и ни в коем случае там не подносить к лицу, к носу, к губам. Так что будьте здоровы и берегите себя. Все, я пью. У меня все хорошо. Спасибо, что вы меня смотрите, что поддерживаете меня. Мне очень и очень приятно. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.